Всем привет, с вами я, Витуся Мяу, и сегодня я хочу вам снять видео про свои и про... В общем, про разные крема, косметику, по руку, это вот такая вот штучка, это вот такие вот полоски, мы их достаем, только вначале надо попутать лицо, Отлепливаем полоски и лепим вот сюда. Дальше вот такой вот литуалевский очищающий гель. черных точек такой вот мама же такой красный лак в таком состоянии. ну потом состояние зато по баночке цвет красивый я им, конечно же, ногти красить не буду. Я вот таким вот покрасила цветом. Так мы это видели. Да, в курсе. В курсе она. Теперь это что? Это... Мама даже не открывала. Вообще-то есть. Есть, но там. смотри, не мажешься. Я не мажусь. Теперь вот водостойкая, а солнцезащитная эмульсия. Мам. Это чуть можно называть на пузыка. общем, я вам помню, я название говорить не буду, я эту фигню назову автозагаром. Теперь просто ужас, крем бархатной ручки. Мы с мамой его ненавидим, вот ужасный крем. Девчонки, на мой взгляд, я бы вам не советовала. Потом это для краски

Очень хорошо разбавляет краску для волос. Очень классно девчонки советую весь вытаскивать. Теперь это вот такой вот лак. Тоже литуалевский. Очень прикольный. Я сейчас по компьютеру смотрю сваты. Смотрите. У нас просто нормальный ноутбук сломан, а у этого ноутбука нет матрицы. Поэтому мы его подключаем к телевизору, чтобы что-либо посмотреть. Да. Я у нас скетчуп есть. Да не тошнит меня от пичка. Меня раньше от макарон тошнило. Тоник пудра. Такая вот. Бронежилет тут за песня. В общем, это такая жидкая. Так, вот такая вот тоник. Матирующая тоник пудра. Какая-то, в общем, непонятная фигня. Я ей даже не пользуюсь, просто выкину, наверное.

обновляющий эликсир моря. Скраб для лица. черный лак мой любимый мой любимый лак он прям такой ярко ярко черный очень классный лак мой любимый лак я вам советую Похоже, актив. Ролик от прыщей два в одном. То есть ролик от прыщей мы этим можем. Прыщ, прыщики наши убирать. Я, кстати, этим намазалась. У меня тут где-то пара прыщиков есть. Два или один. И мешки под глазами тоже. Иду. И салитированный элицированный тоже такой. Я им тоже не пользовалась, просто выкину. Это вот такой вот свежий без границ. Это папина или некий какая-то попала. А еще вот такой вот слаб у меня. Ладно, на этом всем пока. Не забывайте смотреть мои видео, подписываться на мой канал. И пока.